Вот такой шикарный здесь бассейн. Турночки стоят аккуратненькие, чистенькие. Деревянный такой пол классный. Шезлонги стоят. Вот такая вот водичка шикарная. Оль, иди сюда, искупнемся. Вот такая вот прелесть. Ой, класс вода. Ой. Ух, классная водичка, класс вообще. Вот так вот домики. Это первая линия от моря. Находятся домики. И вот такой бассейн. Там рядом еще строится база. А это наша база отдыха. А вот зонтички на море. Вот такая вот красота. Отдыхать всегда хорошо.